Сейчас, так, так, так. Сейчас, так, так. Глаза идет в труд твоей ладошки. Потому что вчера было принято решение, что миг может уничтожать, клер. Все-таки. Сегодня Лига, я сегодня скажу, где, где приедет. Э, вчера. Ребята, у вас 10 минут. Вчера Спасти вышли. можно фотографировать. Вчера вышел административный суд. Судья Разваляева приняла решение о том, что можно уничтожать сквер. Сегодня будет Лига из Вот Материзма. расскажите это. И надо тоже посылать. Судья, кто? Судья Разваляева. Хорошая фамилия, знаковая. Понятно, знаковая, да. А вы... Надо Лигу поднимать обязательно. Надо да? всех поднимать. Да, потом защитим Киев. Я знаю, у мне Но... Петра рассылка. Да, да, мы тут стояли лет 8 назад, и тут все время стояла с плакатом. Ну, то есть, естественно, мы вот. все тут стояли. Все просили, давай... Ну, вот. И такую красоту они хотят уничтожить. А так ради чего? Как? Грищенки. Ну, вот. дом этот сюда. Да, это дом, где у него будет квартира 250 квадратных метров. Министр иностранных дел. Я сейчас не знаю, знаете ли что надо знать. не А теперь что, приедешь, что они сделали? Вы помните, как раньше кошка плакала, а собачка писала? Да. Все, они поломали, кошка почти не плачет, собачку а, уже ну, не было, пытались ну, выломать. У нее была напора совершенная, я знаю. Ну, нет, нет, сейчас она все равно уже не писет. И еще, а у лисички отломали ухо. Вы ну, помните, разве были Нет, то опьи, сон, вообще что -то уничтожили. Теперь пытались, но их назвали. Но они успели ухо отбить. Это Тут был горн в руках у куколки этой. Его украли. Цвет мед. Да, цвет мед. Не люди. Сломали. Что потеряли дельту Дунави. Ты занимался, то люди не почувствовали. МИД! Вот это место хочет уничтожить МИД. Пусть с первого года идет война. И наконец дошли до такого чуда. то, что вы делаете, это не война, это фарс. А, а что вы предлагаете? Лапки кверху. А нет. есть третий вариант. Расскажите. А, а, а вы не знаете? Автоматик. Нет, нет, не знаю. Автоматик. Расскажите Подумайте а сами. Нет, вы раз, вы раз, я сама ты Калашникова, я сказал за, за вас. Если вы имеете в виду вооруженное, так вы же боитесь даже слова сказать. А, Марина, Марина, вот. покажите а, вот это вот. А, какие же готовят к а, Евро. Вот оно уже вошло. Это, это показывает Welcome to Ukraine. То, что для Украины это то, уже, что, вот, то, что... для туристов. Это э, места, которыми может гордиться Украина окремого чиновника всі за, так? Окремого, так? Президент же казав, що це не, не можна, прем'єр-міністр казав, що це не можна. Верховна Рада голосувала звернення, що, щоб не чіпали что еще Ну, так, как що, думаете? Ще, ще можуть, громадяни, як ви думаєте? Тільки лягти під... Вот граница охранной зоны заповедника ЮНЕСКО Софиевский собор. Вздовж пейзажной алеї до Десятиного провулку, Вздовж сходов до террасы у пиднижа Десятиной гирки. Ну и вот это вот. То, то есть они хотят строить в самом сердце древнего Киева. Смотрите, что я нашла. Вы видите горшок? Вот, это же каменная рубила. Вы нашли историческую знак? Да, в земле, которая упала с машины, при вывезении на свалку того, что здесь раскапывали с помощью бульдозеров, экскаваторов, то есть я говорилась. Тут книги в беспорядке, тут смешанные, детские по работе, к сожалению.